Почему кошка храпит во время сна? Это происходит потому, что во время сна непроизвольно расслабляются ткани верхних дыхательных путей. Есть также определенные породы кошек, которые храпят, сопят или фыркают из-за строения их морды, уменьшением ноздрей и сужением носовых проходов. К таким породам относятся персидская, британская, шотландская, гималайская и некоторые другие породы кошек. Но если ваша кошка начала внезапно храпеть, следует обратить на это внимание, так как храп мог возникнуть из-за инфекции или попадания инородного предмета.